Итак, всем привет, дорогие друзья! Сегодня я покажу вам, как строить такой мини-каминчик. И что ж, для стройки такого маленького камина нам понадобится абсолютно любой блок, с которого вы хотите построить камин, 2 раздатчика, 1 редстоун факел, 1 рычаг, 2 липких поршня, 3 красной пыли и 4 железного забора. И еще 2 адских камня. И что ж, чтобы построить такой камин, делаете такую арку маленькую. Тут ставите раздатчики. Под раздатчиками ломаете 3 блока и ставите там 2 поршня. Так, сзади. Если смотреть сзади, то слева ставите еще камень, проводите тут редстоун и на раздатчик ставите красный факел. Как вы видите, выдвинулись туда поршни. Теперь сюда идете и ставите на липкие поршни адский камень. Так, сюда ставите рычаг. И чтобы у нас зажигалось, нам нужно или зажигалка, или огненные шары. Вот зажигалка. Или вот такие вот огненные шарики. В этот раздатчик положу огнево, а в этот огненные шары. И чтобы так было красивее, можно это все обгородить таким вот сборчиком. Все, нажимаем на рычаг, раз, наш камин работает. Еще раз нажимаем, все, он потушился. Вот весь принцип стройки. Это все. Такая вот маленькая схемка. 3 на 4 блока. Я думаю, это не так уж и много. Я бы сказал, даже очень мало. Вот так вот. Всем спасибо за просмотр. Ставьте лайки. Всем пока-пока.